Програма новий день триває. Сьогодні у нас ранок з серйозних чоловіків, з серйозними темами. Теми дійсно серйозні і корисно зараз, я думаю, послухати нас батькам, підлітків або молоді. І зараз мова піде про курі... курильні, суміші. курильні суміші. І я вам представляю одразу нашого гостя. Це Віталій Сологуб, заступник начальника управління боротьби з незаконним обігом наркотиків ОМС України в Миколаївській області. Доброго ранку, дякую, що ви до нас завітали. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, ці курільні суміші і той відділ, який цим займається і називається об... незаконний обіг наркотиків, це натяк все ж таки на те, що це незаконно і це якимось чином неблагополучно впливає на організм людини. Так? Яким образом ці суміші впливають на наше здоров'я? Я, ну, я би вначалі трохи вдався в історію і об'яснив поняття, курительні сміття, що це таке і що за цим. стоит. Значит, курительные смеси, это будем так говорить сленг, курительные смеси, миксы, арома миксы, это сленговое название. Вообще, правильнее было бы это отнести к понятию дизайнерские наркотики. Что это такое? Дизайнерский наркотик, это, если так переводить, это как проектирование. То есть, это разработанный синтетический аналог натуральных наркотиков. И в основном дизайнерские наркотики не включены э, в список наркотических, психотропных там, веществ и средств. И этим занимаются нелегально химики и специально разрабатывают э, такие дизайнерские наркотики, которые по своему воздействию аналогичны натуральным наркотикам, но не относятся к наркотическим средствам. И ярким э, примером этого есть курительные смеси. То есть курительные смеси на данный момент законодательно не являются... Значит, часть курительных смесей на сегодняшний день включены в список наркотических средств, но лица, которые занимаются их реализацией в глобальном масштабе, они не стоят на месте и продолжают дальше разрабатывать новые химические формулы для того, чтобы воздействие было аналогично, но в список не внесено. И <coughs> курительные смеси, они бывают, будем так говорить, двух видов. Есть курительные смеси на основе натуральных растений энтогенов. То есть это гавайская, например, роза, голубой лотос, лист шалфея предсказателя. Но для Украины это не свойственно. Для Украины, к сожалению, свойственны синтетические варианты тетрагидроканабинола. То есть законодатель постоянно включает новые химические формулы в список наркотических средств, но, к сожалению, на сегодняшний день законодатель не поспевает за теми процессами изменения этих формул и появления новых товаров на незаконном рынке. А вот те вот э, статьи, которые идут сейчас в интернете о точках курительных смесей, да, там да. продаются, там общественники очень поднимают шум, э, это именно те смеси, о которых вы говорите, это да, именно те это, препараты и, там продаются? это именно те смеси, о которых я э, перед этим говорил. И мы, в принципе, благодарны неравнодушным гражданам, которые э, своими действиями помогают и нам э, выявлять и закрывать эти незаконные точки. И они, будем так говорить, обращают внимание и родители на эти проблемы, потому что, к сожалению, очень часто родители не слышат э, нас и занимаются чуть-чуть своими делами, забывая о своих детях. А какие последствия для организма э, несут вот употребление этих? Значит. Э... Если говорить о последствиях, то они, в общем-то, довольно-таки страшные. Во-первых, это связано с чем? Это все незаконно и рассчитать дозировку и тот, который расфасовывает это, и тот, кто приобретает и, и потом впоследствии употребляет, не могут. Раз. И это влечет за собой и отравление, и галлюцинации, и тяжелые нервные расстройства и поражение центральной нервной системы, и впоследствии депрессии. А привыкание идет, этому? Привыкание однозначно есть. Однозначно есть. И если мы в этой ситуации говорим о курительных смесях, это один из видов дизайнерских наркотиков. На сегодняшний день, к сожалению, рынок незаконный в Украине насыщен массу другими, массой других видов дизайнерских наркотиков. Это и соли, и пилсы, и все остальное. И молодежь в погоне за повышением настроения, за желанием испытать какие-то новые ощущения, к сожалению, тянется к этому. И не осознавая, какие дальше будут от этого последствия. Это и психозы, и психические расстройства в дальнейшем пойдут. Потому что, ну будем говорить, курительная смесь, это, ну, если так можно сравнить, это как батарейка. Батарейка заряжена, есть энергия, но батарейка имеет свойство разряжаться. И после этого начинаются депрессии, нарушения сна. То и есть в нормальное состояние очень тяжело, вернуться. Это довольно-таки продолжительный период времени должен пройти для того, чтобы вернуться в нормальное состояние. И я сейчас еще продолжу. Это синтетические варианты психотропов и наркотиков. И не все... Тесты могут определить, употреблял или не употреблял. Это один из вариантов. И второй вариант врачи, когда к ним поступают молодые люди, тоже сталкиваются с тем, что они должны определить, откуда такие Идет психозы тесты, да. и расстройства возникли и те же самые токсические отравления у этих молодых людей. И это невозможно определить. Это возможно уже, ну будем так говорить, в принципе, медицина и мы не стоим на месте и в принципе. Вынуждены подстраиваться под реалии, да? Да, да, да. и мы стремимся, в общем-то, не отставать на как говорят на пути пресечения этих незаконных торговых вариантов. Да, они не включены в наркотики, но в принципе мы нашли выход для того как привлечь к ответственности тех лиц, которые осуществляют их ну не, вот незаконную продажу. Что вы делаете и какие результаты того, что вы делаете? Ну, будем так говорить, на сегодняшний день, во-первых, эта проблема возникла не сейчас, не в этом году уже. И мы собрав определенную информацию, включая наш научно-исследовательский центр, пошли по пути, как оно предусмотрено законодательством, подали эти варианты веществ, которые изымались из оборота на Государственную службу Украины по контролю за наркотиком. Это единственный орган, который может выйти с предложениями, включить в список наркотиков и психотропов эти вещества. Это один из вариантов. То есть работа шла в каждой из областей, и Держслужба служба повносила массу этих веществ уже в эти перечни. То есть определенный вариант поступления этих курительных смесей пересечен. Сейчас поступают новые варианты. И в принципе была инициатива и министра внутренних дел для того, чтобы изменить механизм внесения этих веществ в перечень наркотиков и психотроп, чтобы была возможность мгновенно реагировать, то есть выявили один факт какой-то, то есть это вещество должно быть внесено в этот перечень. Да, не относится оно к наркотикам, ничего страшного, есть варианты привлечения к ответственности за другие правонарушения. Ну вот смотрите, И этим мы я, также пользовались. Я просто вот пытаюсь понять. Слушая вас, смотрите, есть целые киоски продажи этих курительных смесей, да? Mm. Значит, кто-то эти киоски установил, кто-то продает целыми партиями эти, mm. то есть это это даже не наркотик, который продается там где-то за углом, Понятно. так чтобы никто не видел. Вот как-то влияете вы на тех mm. людей, которые открывают эти киоски? Значит, смотрите, на сегодняшний день, на сегодняшний день киосков, из которых осуществляется торговля курительных смесей, действующих на территории Николаева, нет на сегодняшний день. Да, мы выезжали на те места торговли, которые освещались в средствах массовой информации, также и на другие, изымали эти все смеси, и эти все смеси, направленные на исследования и внесены информации в единый реестр досудебных расследований за сбыт наркотиков. В других вариантах мы привлекали к административной ответственности за шлание без разрешительных документов. Но здесь должна быть также понятие границы. Есть, да, курительные смеси, которыми злоупотребляют молодежь и эти реализаторы наживаются на чужом горе. Но есть и массу других благовоний, которые нельзя относить к этому. И здесь угу. важно также не переступить черту, что дозволено, что не дозволено. Мы все больше говорим в, в курительной смеси молодежь. Проводится одна линия да, между молодежью и курительными смесями. Какие чаще молодые люди, какого возраста, вот, привержены тому, чтобы потреблять курительные смеси, которые ну, незаконны, которые неблагоприятно влияют на организм, и каким-то обра... каким образом вы ведете с ними работу или с их семьями, родителями. Значит, ну если говорить о молодежи, ну, к сожалению, это возраст идет где-то от 14 до 30 лет. Это основная масса молодых людей. Ну, в 30 лет с родителями, конечно, бесполезно да. разговаривать. Да. А вот Но в принципе, именно те ну, юные, зеленые, так да. ну, говорить 30 лет. лет, это еще тоже молодежь в некоторых странах. Но основная масса это 14-20 там 25 лет. И в общем-то здесь, если так говорить, в общем-то МВД – это силовая карательная структура. Но мы не, отка... не отгораживались и никогда не отходили от профилактики. Наши сотрудники постоянно выступают в школах, в ПТУ, в техникумах, в институтах. Мы рассказываем а вреде наркотиков в общем, не касаемо четко, вот будем так говорить, курительных смесей, а в загале понятия наркотики, психотропы, сильнодействующие ядовитые. Потому что, к сожалению, молодежь у нас в погоне за острыми ощущениями не, как говорят, не цурается ничем. Это и таблетки идут, и смеси, и соли, и порошки, и традиционные, к сожалению, наркотики. И мы пытаемся Я, например, им... очень много сегодня нового узнала, да. да очень узнала. А, Довести до молодых людей о вреде. Может, мы где-то... мы пошли по пути, будем так говорить, жестких видео, жестких фактов, фотографий, потому что ну как я в принципе не один раз выступал, и потом я слышал, как говорят в кулуарах, когда молодые люди говорили, это да нас это не тронет, это ничего страшного, это все нормально. Поэтому мы показываем жесткие видео, жесткие фотографии. Уже может некоторые говорят, что нельзя этого делать, но достучаться до молодых людей и объяснить, что вас это однозначно ожидает. Ну будем так говорить, молодые люди всегда считают, что, во-первых, их это не коснется, что один раз это не страшно, что не только я курю, но и другие курят. Они живут одним днем и не смотрят на будущее. И мы пытаемся им объяснить, что употребление вот этих всех подконтрольных веществ это чревато не только там, как говорят, разрушение личности, там, семья и все остальное. Это и половое бессилие, это и заторможенность, это и психические дальнейшие расстройства, это и интеллектуальный тормоз в жизни, это и другие болезни. Это и язвы, это и нарывы, и все что угодно. И это мы им реально в сюжетах демонстрируем. Я надеюсь, оно будет им более-менее доходчиво. А родителям, в принципе, я уже не один раз выступал, но если говорить о родителях, они, я понимаю, что зло, сложная ситуация в стране есть, и экономическая, и все остальное, и их цель это заработать и содержать семью. Но они при достижении этой цели теряют своих Детей упускают тот момент, когда ребенок первый раз попробовал. Как будем так Можно говорить. Можно не заметить. Да, в одном выступлении, времени. когда меня потом родили, сказал, а как это я посмотрю, что у ребенка в кармане, что в сумке. Это же нельзя, я его э, травмирую личность и все остальное. Но Мы это... слишком боимся в последнее да. время травмировать это, личность я, грубо... детей и потом теряем да, самих скажу, детей. Это, это бред. Потому что если вы заглянете в карман ребенку или в сумку, то вы, может, увидите этот пакетик, в котором упакована курительная смесь. Это или полиэтиленовый пакетик, или пакетик с фольги, или тряпчаный пакетик. И посмотрите, что в нем какая-то растительная масса, или какой-то порошочек. И можете задуматься, откуда у этого ребенка. Или когда ребенок пришел домой, у него какое-то отклонение в речи есть, или посмотреть в его глаза, есть определенные признаки даже вот употребления, например, курительных смесей, употребления конопли, употребления этих новых видов, которые пошли после курительных смесей, этих солей. Ну, это как говорят по Сленгу, там есть правильные химические названия. Если бы, например, родитель обратил внимание, что у его чада начались резкие перепады настроения или изменился ритм сна или изменился ритм питания, или у него абсолютная безучастность к семейным делам, или безосновательная раздражительность, это он должен бить в колокола уже и понимать, что его ребенок уже не раз покурил. Или ребенок пришел домой, и он посмотрел на своего ребенка и заметил торможение в речи, или мутные, там, или красноватые глаза, или у ребенка в кармане лежит, лежат какие-то капли для глаз. Он должен бить уже опять в колокола, но не как а, говоря, не, сразу... а не думать о том, что он травмирует ребенка, да. тем, что начнет добиваться от него, откуда такое состояние или откуда те дру... или другие вещи. Да. Или ребенок начинает по телефону разговаривать, уходит в комнату или прекращает разговор, когда мама или папа появились, или он скрывает своих друзей, или у него откуда-то появились новые, ой, лишние деньги карманные. Это тоже надо начинать уже бить в колокола и думать и общаться с ребенком, но правда не сразу же говорить, ах, ты такой негодяй и все остальное, а объяснить, попытаться ему, чем это ему дальше в жизни может навредить. Потому что от того, что он скажет, ты негодяй, не употребляй наркотики, это ничего в жизни не изменит. А надавить на то, что у него дальше семья будет, дальше дети, а он не сможет иметь дальше детей. Или он собирается где-то учиться работать, у него какая-то цель есть, а у него будет интеллектуальный тормоз в развитии. І в річі, у в нього взагалі галюцинації почнуться. Ну, дякую вам. Це дуже змістовно. Краще б це було цікаво, чесно кажу, тому що ти е, слухаєш всі ці факти, і те, що ви говорите, дійсно стає трошечки моторошно і жахливо. Дякую вам за те, що прийшли до нас, що повідомили нам таку інформацію. І е, сподіваюся, що. Дехто из батьків, почувши цю інформацію, все ж таки зверне увагу на свою дитину і на те, що з нею відбувається.